Аювело пожалуйста що один дублі. Ви бачите таку високу інсталяцію, яка символізує з собою хаос у ресторанах. І завжди цей хаос він на Якісь проблемі стоїть у даному випадку на ножі. Нарешті мені Бог надіслав такий проект, де я можу не тільки критикувати, але й давати конкретні поради і змінювати ресторани. Вагітний легше працюється, як виявилось. Чи всі навколо турбуються, враховуючи мій незабутній стан. <тас> Я счастлив, что да, у меня появилась возможность поработать э, вместе с Соли Фреймут. Это, конечно же, моя мечта. Я как ресторатор, как шеф-повар помогаю профессионально выстроить правильную бизнес модель в этом ресторане, помогаю помочь разобраться в том, чем люди, которые открывали этот ресторан, руководствовались при создании этого ресторана. Мы пытались символизировать, как красивые предметы, красивые блюда, хороший сервис может все вместе выглядеть нелепо, странно и вычурно, если коллектив находится в плохих отношениях, находится на ножах. Этим мы символизировали то, что все это держится на ноже, и что если его убрать, то все станет на свои места и все станет очень красиво.